Комментируйте происходящее, вот, что произошло ну, э, Все вот эти вот э, флаги, что вы видели, они срывали автоматы. Все это вообще замышлялось э, очень много лет назад. Не помню точно, вроде бы пять лет назад начал шеф собирать коллекцию автоматов, там флагов, все с военно-патриотической ну, точки зрения. Э, в честь там, победы, все, вот вы видите. 41 и 45 -е. То есть все исключительно в честь победы Советского Союза над фашистскими захватчиками. Ну и просто вот видите, сейчас началась война уже как бы с Россией, и просто это все не успели поснимать. Мы поддерживаем, мы, конечно, патриоты Украины. Хотя говорю по-русски, просто меня так воспитали, я там рожден еще, вырос, можно сказать, там немножко в СССР побывал семья Мы все патриоты Украины, все за мир, все хотим мир на своей родине. И ни в коем случае не хотели спровоцировать каких-либо конфликтных ситуаций. Ага. А какой стосунок мая имперских планов? Это все было еще э, первое мероприятие. Обязательно от этого всего избавимся, от всех вот этих сборных, которые кому-то очень не понравится нам. Ну, кому-то может быть там морально вредит. Конечно, это все будет снято. в Кратчайшие сроки. Шеф приедет, когда с отдыха, где-то оповещен и все решим, если все вопросы абсолютно. Сколько 12 лет. И стилистика была... Стилистика была...